Какой же вкусный пирог из слоеного теста со спаржей и сыром я приготовила прямо сейчас на своей кухне. Смотри, записывай, повторяй, и ты не пожалеешь. Раскатываем наше тесто, после чего делаем бортики так, как показано на видео. После этого на слоеное тесто выкладываем моцареллу. На моцареллу выкладываем спаржу. Посыпаем все сверху натертым сыром, сбрызгиваем оливковым маслом и далее бортики смазываем яичным желтком. И отправляем в духовку на 180 градусов на 20-25 минут.